Не дерево було зелене, щоб ласоки риху ніколи не торкалася. Щоб коли школа бабусина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, Щоб кора. Людинаю. А до мене прилетіла ластівка, і гніздо що під моєю стріхою Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю тихою. Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими сім? Ваш серце крапельки віддати. знают люди все на свете, что книга может другом стать. Спасибо вам, библиотека, любви поменьше уставать. Все работники у вас, это просто высший класс. Все внимательны, добры, терпеливы и мудры. Получайте поздравления, выше выше настроения. Счастье, чтобы песнь все цепела и любить всегда хотела. Чтобы в вашем коллективе были все всегда красивы. Чтобы друг друга Примерных вам читателей отличных показателей. Большого вам вечного счастья, чтобы не было в жизни не Настя. Чтобы в городе вам не ходились, и на час для вас не скупилось. Все, все, работники у вас. Работы есть на свете разные, но знает каждый человек, что все мы здесь сегодня празднуем. Украинский день библиотек! Лучше книги, чем 毛泽东时代。